Здравствуйте, уважаемые зрители! Очень рад вас видеть на своем канале. Этот видеообзор я снимаю по просьбе зрителя моего канала под ником Серый. Когда я снял про Стэнли отвертку видеообзор, очень было много критики и тому подобное. Ну, в принципе, некоторые сказали, вернее, я сказал, что, может быть, я сниму, как она показала себя в работе. Ее использует мой брат. Не в любительстве, то есть это не в быту, профессиональной работе, навеска предметов быта и тому подобное. То есть она испытывает профессиональную нагрузку ежедневную. Здесь храповидный механизм, 42 зуба. Храповидный механизм — это было великое изобретение, потому что когда, допустим, придумали первый лифт и его поднимали физической усилием людей, и если у людей не хватало силы, они отпускали ручку вращения, то люди разбивались. Это когда и руду поднимали и тому подобное. А храповидный механизм, он вообще человечество продвинул вперед. Он облегчает работу. Вот я взял кусок бруска, вот, значит, шуруп, и сейчас посмотрю, переключим. Вот. Вернее, сейчас на раскручен. Вот он закручен. То есть им работают каждый день. Вот сейчас я выкручиваю его. Вот, я его выкрутил. То есть то, что отвертка работает. Купили мы ее в серьезной компании Ламет. Кому интересно, наберите в интернете. Ну, в данном случае в Алмате. Мы не в интернет-магазине купили, а в таком реальном. Теперь закручиваем с помощью храповидного механизма. Видите? То есть облегчается работа. Если его нет, то вот здесь у профессионалов появлялась мозоль. Вы представляете, если вам в день нужно закрутить, ну, не сотни, но десятки шурупов. Вот. Облегчается работа колоссально. Ускоряется. Поэтому очень полезная вещь. Показала она в работе себя отлично. Да, ну там еще, я уважаю критику, это вообще супер. Чего уж говорить, пишите комментарии. И там критиковал один, говорил, да такие люфты. У меня, извините. Вот, я проконсультировался с оружейником. Он сказал, вот, например, не будем рекламировать марки некоторые, оружие, но если делают люфт, то это позволяет при нагреве, охлаждении, чтобы не заедало в данном случае оружие, там, при попадании пыли, дисперсии. То же самое, понятно, если вы часовой мастер, конечно, какие там люфты, вы работаете с мелкими механизмами, но когда, например, бит должен подойти, да, допустим, может быть, он уже не родной, хоть у них есть стандарт, они же изнашиваются, то есть, так как-то не странно, у люфта есть свои плюсы, ну, допустимые. Там в механике есть расчетные величины, рассчитывают от размера детали допустимый люфт. Вот, поэтому я, например, считаю, что некий люфт, он абсолютно не помеха. То есть это недопустимо, если вы, например, часовой мастер. Ну, я за диалог, за спор конструктивный, если это возможно. Но самое главное, я вот вам показываю. Вот этой отверткой работает храповидный механизм. В обе стороны отлично работает. Никаких претензий. Ну, кстати, там зритель под ником Серый уже ответил, сказал спасибо, потому что я там ответил, ну, текстом. Я, говорит, наверное, куплю. Я рад. Вообще видеообзоры в данном случае снимаются, чтобы помочь. Если мне, например, что-то непонятно в монтаже, в операторском искусстве, я захожу, и такие же видеоблогеры, как я, ну, которые там больше профессионалы, они меня консультируют. Поэтому, мне кажется, у видеоблогерства есть хорошая миссия, чтобы ты куда-то не мчался в библиотеку, еще куда ты можешь вот онлайн зайти и посмотреть видеообзор по интересующей теме. Поэтому, если я хоть кому-то помог, я рад. И в знак благодарности я прошу только лайк. Но если вам вообще понравилось, то подписывайтесь на мой канал. Я рад всем зрителям моего канала. До свидания, всего доброго.